мы полностью поддерживаем действия Палестины, потому что их земли забрали в свое время Израиль и держат их в изоляции. Нет у них свободы слова. И сегодня я против войны и призываю всех, чтобы остановили эту войну для того, чтобы война не разошлась по всему миру. Эта война просто так в Израиле или Палестине не закончится. Я еще раз призываю исламских, мусульманских, арабских стран, чтобы они совместно сделали заявление и сказали слово за наших мусульман, за наших братьев.